Друзья, сейчас будет шок-контент. Вот этого малыша мы вместе с братом вчера достали из подвала. И вот что мы обнаружили. У малышика нету задней лапки. Этому лапочке лапку отгрызла крыса. И сейчас этот малышек будет без лапочки. И я очень-очень надеюсь, что мы для него найдем самую-самую лучшую семью. Скажи, самая-самая лучшая семья будет у этого красавчика. Обещаю тебе.